птица все поет, под нарядной пышной елкой, всюду добрый Новый год, нам приходит с песней звонкой. Thank you.
наш порог шагнет с богатыми дарами. Пускай в учении, в труде вам помогает он, ребята, и в нашей родине везде расти, цвести и жить богато. Молодец. Летели снежинки, летели и играли, пустились на землю и сразу пропали. Быть может, снежинки растаяли тоже, тогда б на земле мы увидели лужи. Земля же вокруг стала белой-пребелой, как будто ее всю посыпали мелом. Снежинки подружки прижались друг к дружке, и мягкими стали, как пух для подушки, как губка, как вата, как заячий мех. Зовут их теперь не снежинки, а снег. Thank you.
Сказка о чудных небесах. Сейчас мы посмотрим, что же произошло у нас с петушком. Thank you.
подруга. Идите сюда, с той стороны. Отходите. Thank you.
Thank you.
Дед Мороз по лесу ходит, ищет вас и не находит. Музыканты, поиграйте, Деда Мороза называйте. Музыканты, сыграйте погромче, чтоб Дед Мороз услышал вас и скорее к нам на ёлку пришёл. Давайте еще пару дней.
Ёлка в клетке одни, вся в игрушках ярких. Мороз, Дед Мороз, нам привез подарки. Конечно, привез. Молодец, молодец. Еще мне кто расскажет стишок? Как тебя зовут, девочка? Ночка. Какая красивая ночка у нас. Расскажи нам, прочитай. Дед Мороз на окна дышит, на великанские пишет, стрелы, башни, укрыты, небывалой красоты. Как у хрустальной сказки, но дамы луны и сказки, блещет искрами листва, серебрянки кружева. Дед Мороз устал немножко, тихо смотрит на ладошку. Посмотрите, Дед Мороз, бородой к стеклу прирос. Молодец, молодец. А вот здесь вот клюк, еще какой клон тут у меня. Ну, подойди-ка, не бойся, не бойся. Тихо-тихо снег идет, белый снег мохнатый, мальчишки снег лед, во дворе лопаты, от калитки мы трудом, к дому тетку поведем, мама выйдет на порог, скажет, кто бы это мог провести дорожку к нашему порожку. Молодец! Горит мороз, дымкий росписью нанес. Быстро в поле платим белым нашей девушке снимать. Пусть она гуляет, смело снег и тюбля за карман. Молодец, молодец! Ой, Олег Павлович, ты молодец, ты молодец! А вот тут ночь посещет, она мне, может быть, расскажет. Ой, какая красивая! Как тебя зовут, девочка? Оксана Цыгановна, какая красивая. Расскажи скорее. Белая береза под моим окном накрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежную комет мы спустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым снегом. Молодец, Оксана Цыганов, запомнила. Запомнил, молодец, молодец. Ой, снежинка, встань ко мне поближе, а то мне уже жарко стало. Остуди меня немножко. Громче. Конечно, молодец, молодец. Ну все, все стихи мне рассказали? Все? Никто не хочет больше? Ну, молодцы. О, что, ребята, я знаю, вы в игры умеете играть? Да. Вот я сейчас и посмотрю, какие вы игры зимой играете. Да. Давайте поиграем. Thank you.
играться. Раз и убежали, я еще хочу поиграть. Попытные ребята не будут, нам тоже туда дадут платочек. Давайте, дадим девочке папу, пусть он тоже поиграет. На, девочка, платочек. Да, а что такое, Баба-Яга? А что ж ты, нет, не пригласил?
Пакости я наготовила. Страсть люблю пакости. Ну и какие ж ты? Первая. И платье новое. Поговорю? Второе. Из рогатки. Все игрушки. Ты ж не дай. Сидите с морозом. Вижу, кожу, кто такой? Ой, ну и бабенька. А погнать ты, конечно, спрятал. Конечно. Я их найду. Все до одного съем, а детям... Да что же тогда, какой же это праздник у нас, ребят, получится, а? Ты что, старая, надумала? А зачем мне спросить? Мне себя обзывали. А ты видела? Мне и дела нету. Да как же тебе дела нету, ребят? И не стыдно тебе, старая? Ты посмотри, сколько здесь ребят сидят. Двери от тебя, и все на тебя ведь глядят. Эх, бесстыдница. А они все равно ничего делать не умеют. Это правда. О, ребята, вы все умеете делать? А я не верю. Где у меня тут зайчишка? Вот он, посмотри. Вот он сейчас что-то тебе скажет. Подожди, бабушка. Напугала тут нашего зайчонка, что он и ни с чего не может сказать. Глухая я стала. Старая. Ты у нас зайчата сразу видно любят спорт. И в лесу у нас зверята все хотят побить рекорд. Вот, видишь, какой рекорд? Сейчас посмотрим, бабушка, запусти рекорд. Забьешь ними. Thank you.
учиться играть в хоккей. Надо трава! Вот за это у нас хоккей! Молодцы! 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 Ребятки, у нас! Леший все порядок наводит. Что еще надо? Я что, скоро поеду? А что тебе надо? Нет, вообще. Ну, скажи, честушку поеду. Честушку поеду. Честушку. Бабика, честушки поеду умеешь? А, я не помню. Давай послушаем, Филиппович, взять послушаем, а то ее долго уговаривать пришлось. Пожалуйста, моя хорошая.
все?